Перед тем, как сделать любую прививку, врач полностью обследует маленького пациента, проверяет самочувствие ребенка и медкарту на наличие заболеваний. Здоровье у Исы и Исмаила в норме, так что прививку делать можно. Всех своих детей, а их у нее 7, Айсет Экажева вакцинирует от инфекции, в том числе от полиомиелита. Вот и сегодня младшие получают очередную вакцину от опасного вируса. Я ни одну прививку не оставила, с рождения все делаю. Вот. Осложнения были какие-то после прививки? Вообще не было никакой, ничего не было. Нормально все. Ни норофен ничего не давала, температуры не было. Хорошо, нормально все было. Прививки от полиомиелита в Троицкой амбулатории подлежат около 3000 детей от 3 месяцев до 10 лет. В рамках 3-го тура, стартовавшего в регионе, медики планируют охватить не только тех, кто еще не успел привиться, но и сделать повторную ревакцинацию маленьким пациентам. Главное, к чему призывают врачи, прививку ребенку нужно делать своевременно. У нас откладывается эта вакцинация на второй план, а она должна идти первым планом, потому что там несколько этапов делается вакцинация. И нужно, естественно, охватить всех этих детей. Желательно ее делать своевременно. Ее же не случайно разработали, начиная с 3 месяцев, потому что иммунитет, вначале у ребенка иммунитет от матери идет, он устойчив, он хорошо, благоприятно воспринимает эту прививку. Поражение головного мозга, нарушение дыхания, деформация конечностей и паралич тела. А при несвоевременном лечении полиомиелит может привести к летальному исходу. Лекарства нет. Пока единственная защита от инфекции – своевременная вакцинация ребенка согласно национальному календарю прививок, отмечают медики. От полиомиелита первую вакцинацию проводят в 3 месяца, в 4,5 вторую, в 6 месяцев третью, в 20 месяцев ревакцинация идет и в 1,5 года. В 6 лет последняя ревакцинация от полиомиелита. В 20 месяцев и 6 лет мы проводим живой полиомиелитной вакциной. А в 3, 4,5, в 6 месяцев и в 1,5 года мы проводим инактивированной полиомиелитной вакциной. Врачи уверяют, зафиксированных случаев заболевания после прививки на их участке нет, а при простудных и других инфекционных заболеваниях они дают временный медотвод. Прививку ставят после полного выздоровления ребенка. Есть абсолютные, есть относительные противопоказания. Абсолютным противопоказаниям подлежат очень маленькое количество детей. А в основном относительные противопоказания. После выздоровления прививку делать можно, в зависимости, какое было заболевание. Кого-то сразу после, кого-то через неделю-2 можно. Естественно, ни один врач не постарается навредить этому ребенку, все за и против взвесит, прежде чем сделать прививку этому ребенку. Без согласия родителя прививать ребенка врач не имеет права. Но если не хотите осложнения от инфекции, пройти вакцинопрофилактику все же стоит. Таков совет медиков. Как правило, привитые взрослые дети гораздо реже болеют, потому что вакцина помогает выработать организму необходимый иммунитет от инфекции. Дана Плиева, Джамалил Султыгов, Новости 24.